же праздник. Я хочу есть, а этот дурацкий робот испортил весь торт. Дай-ка мне булочку, которую тебе дала бабуля Палмер. Не смей так говорить о моей матери, сволочь. Ну знаешь, веселье. Папа, ты бы тоже попробовал повеселиться. Как тебе это понравится? Может, тебе понравится. Буч, что это ты творишь, а? Оставь его в покое. Ох ты, у тебя ты в порядке, есть сынок? Спокойно. Он тебя не ушиб? Я знаю, что мы с Бочем. Ладно. Па? Что, мы теперь лучшие друзья? Надеюсь, Буч тебя не побил? Не расскажешь, что вообще случилось? Вот же мелкий. Как я понимаю, он первый начал. С самого рождения от него одни проблемы. Я с ним разберусь, а ты старайся держаться от него подальше. Думаешь, он не догадался? Ну, не сомневаюсь. Да, Пол, может, представишь, на слово не Иди. Ну все, меня довольно будет. Так что такое с Бучем? Поверить не могу, что он затеял драку на твоем собственном празднике. Вот придурок. Боже, он и правда козел. Ну ладно, кто-кто, а Буч всегда придумает, как нагадить. Понятно? Ха-ха-ха. Праздник, моя мать непременно узнает об этом инциденте. Спасибо, что пришел, Стэнли. Я знаю, ты был очень занят.